За ініціативою голови Дніпропетровської облдержадміністрації в Марганці відбувся виїзний прийом громадян, який провів заступник голови Володимир Олегович Юрченко. Марганчани прийшли на прийом зі своїми проблемами та сподіваннями на їх вирішення. У мене однокімнатна квартира ще радянська радянська. Це є, якщо встановлювати газове, це газгольдер, фірма наша, яка займається встановленням, назвала ціну 25 тисяч гривень. Це газове отоплення, це не посильно, це зовсім не Кредити, кредити немає чим віддавати. Тобто, ви розраховуєте на підтримку сьогодні отримати якісь поради і і підтримку від посадовців стосовно свого питання. Дуже дуже надіємося, і не просто підтримка така стандартна, а реальна підтримка і матеріальна, і консультація. І як це це в короткий термін? Це все можна зробити для нашого міста, для кожного і для мене теж. А скажіть, будь ласка, ви вже всі документи у марганець тепломережу віднесли ви? Ви вже все зробили? Всі всю процедуру? все вже да, та процедура стандартна, яка для кожного з нас. Ми здали заяву. Заява прошу надати матеріальну допомогу для встановлення індивідуального отоплення і документи самі стандартні, нічого там такого не надо. Пільгами, субсидіями використатись? На, на зараз у мене є субсидія, ну ми ще я, мама Атошенка. Ми мама. Будемо встановлювати, і це вже наші проблеми. Скільки це буде ми Можемо говорити, тому що будуть Ми їм 100% стовідсоткових забезпечуємо таку категорію. У нас У мене газова колонка. Я працювала ось в міськгазі. Газова колонка в мене встановлена, лічильник лічильник мене встановлений, і мене тільки треба опалення. Основные вопросы – это вопросы, связаны, конечно, причем это вопрос, который мы занимаемся совместно с городским советом города Марганца. Это вопрос тепла, вопрос тепла, как будут эти вопросы решены в следующем отопительном периоде, потому что люди реально волнуются, задолженности есть и реально как бы есть эта проблема. Это был основной вопрос, который задавало три из присутствующих. Второй вопрос был медицина. То есть местные жители они реально недовольны оказанием медицинских услуг на территории города Марканса. Тоже у каждого практически были эти вопросы недовольства медициной. Ну и несколько, то есть бытовых каких-то вопросов, которые мы сразу же здесь, то есть на уровне консультации, то есть люди услышали, как им поступать и все. В 2013 году был проведен конкурс, и договор был заключен с АТП Ремсервис. Mm -hmm. Договор был заключен с 2013 -го года, с 22 -го жовтня. -го года. А 22 -го жовтня 2014 -го року с ним был разирован в одностороннем порядке. Ну, ну, настоящий момент договор расторван, за да, этом есть соответствующий документ. Да, есть решение в Все, то есть он ездит незаконно. Да. Було звернення, ну, як директора, я звертався в Укртрансбезпеку, Ну, реагування реагирование не произошло. Понятно. А, вот здесь я думаю, что я помогу вам. У меня много вопросов округ трансбеспеки. Но, ну, по крайней мере, то, что мы им как бы, заставляем сделать, они делают. Я звернулся до посадовца с питанием привезеннят. Пассажиры вместе Марганец, и в ответ я на свои питания получил в полном объеме. Был вопрос о медицинском обслуживании населения города Марганса. Так как мы в Днепропетровской области попали под пилотный проект, этот проект, как мы видим, себя не оправдал. Люди не получают качественного медицинского обслуживания. Поэтому, как бы обратились к обл в обл. администрацию, чтобы они помогли нам разрешить этот вопрос. Для маленького города не обязательно первичка, вторичка, люди путаются. Фактически первичка, которая должна находиться на отдаленных объектах, они все находятся в одном здании. Так что э, здесь единственный выход вернуть то, что было. Один главврач, одна бухгалтерия, все узкие специалисты, чтобы люди получали более качественное медицинское обслуживание, чем оно есть на данный момент. Я часто выправляю это выездные приемы. Ну, смотрите, у нас позиция областных властей Облгосадминистрации и позиция Валентина Резниченко, главы Облгосадминистрации в том, что постоянно, то есть, ну, как минимум у губернатора, если не каждую неделю, то как минимум раз там в две недели, то есть, он выезжает куда-то в район. Иногда бывает по два раза в неделю, иногда бывает по два района за один день. Точно так же, как у заместителей, да, то есть постоянно есть приемы на территории области, а есть приемы на выездные. То есть у меня это на прошлой неделе, это второй у меня прием выездной, то есть на прошлой неделе был прием в Царачанском районе. Ну, то есть мы это постоянно делаем, потому что на самом деле ведь вопрос власть, она для людей, да, то есть на самом деле вот все, что не происходит там в области у вас в городе да то есть вот э, тот же горсовет тот же мэр или тот же исполнительный комитет или депутатский корпус их люди избирают для того чтобы они э, реализовывали интересы людей то есть что хотят люди люди хотят э, спокойно жить они хотят безопасности они хотят комфорта то есть ну вот вот то что нужно людям именно для этого Ані і людей, не депутатів да імена етава днім надо. виїзні прийоми за дорученням голови облдержадміністрації відбуваються в усіх населених пунктах нашої області. Це дає змогу керівництву визначитися з основними напрямками роботи та рівнем роботи міських та селищних голів.